Небо и солнце, и тысячи лет, миллионы светил небесных дней. Ради этого стоит, стоит терпеть, ради этого стоит хоть раз умереть. Хоть раз умереть. Хоть раз умереть. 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 Небо и солнце, и тысячи лет, миллионы светил небесных дней. Ради этого стоит, стоит терпеть. Ради этого стоит хоть раз умереть. Слишком тихо. Небо и солнце, и тысячи лет, миллионы светил небесных дней. Ради этого стоит, стоит терпеть. Ради этого стоит хоть раз умереть. Хоть раз умереть. Хоть раз умереть. Хоть раз умереть. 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 Потерял эти. Придется ногтями играть. Небо и солнце. Тысячи лет, миллионы светил небесных дней. Ради этого стоит, стоит терпеть. Ради этого стоит хоть раз умереть. Хоть раз умереть. Хоть раз умереть. Умереть. Ни к чему не призываю. Здесь у меня скачанные фотки этих орков из игры Котика, чтобы из разных игр, чтобы рисовать, потому что я художник. Что в моей душе сейчас? Я не умею играть, предупреждаю, я не умею петь. Что в моей душе сейчас? Мне очень грустно на душе. Когда я увидел свою картину второй раз, мне стало так здорово в груди моей. Но оценит ли кто-нибудь, мне не важно. Мне важно, чтоб ты вернулась ко мне. Мне важно. Мне важно, чтоб ты вернулась ко мне, чтоб я был твоей собачкой, чтоб я был твоей собачкой, чтоб я просто был иногда рядом с тобой. Мой мозг слушает песню по 100 раз подряд бесконечно и слушает одно и то же слово, одно и то же. Одно и то же бесконечно, с ним что-то не так. И я не могу забыть изменения обстоятельств, когда ты разлюбила меня. Мне стало очень плохо. Я живу на таблетках. Все эти годы, что ты разлюбила меня, ты меня уже не помнишь. А я помню. Но я не навязчивый, я не маньяк. Мне просто очень больно без тебя, пожалуйста. Позволь быть вместе с тобой, хоть иногда.
спасибо Владимиру Красному за деньги на материал. Эту картину созидал не я, а Бог. Созидали ангел, созидал потусторонний мир. Спасибо вам, прошу вас, возьмите меня с собой. Будьте здесь, I love you. Мое сердце, my heart is break. My heart is break, мне больно. В сердце больно. I love you. I love you. По-прежнему я не могу забыть тебя, я плачу время от времени. Пожалуйста, вернись ко мне. Это невозможно исправить.
ain't got no baby, ain't got no remedy. Боже, охрани меня. Нет, не храни меня. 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 Я плачу без тебя. Твои темные мягкие волосы. Зачем я нацепил на себя эту фигню? Я не знаю. Хорошо, чтобы ты посмеялась. Я не знаю, снимает или нет. На всякий случай включу этот черт. Кого я люблю. 3 года мы были с тобой вместе. Прошу тебя. Я искренне. Я говорил глупости, но сейчас я искренне. Я умираю без тебя. Я не хочу быть навязчивым. Я стараюсь не навязываться, но я не выходит. Ты понимаешь, что я тебя отталкиваю? Аппарат нагрелся от солнца. Это плохо. Сейчас я попробую его как-нибудь закрепить. Так, чтобы он не нагревался. Хотя я его никак не закрепить, чтобы он не нагревался. Да, я ничтожество по сравнению с тобой. Я честно, искренне это признаю. Но прошу тебя. Сжалься надо мной просто из жалости.
как бы из жалости. Пожалуйста, мне снишься ты каждую ночь. Да, я оделся так специально, чтобы выглядеть по-идиотски, чтобы ты посмеялась. Может, тебя это рассмешит, хоть что-то хорошее. Смотри. Если бы было еще что-нибудь нацепить, я бы нацепил. Да, я хочу быть клоуном перед тобой, чтобы ты смеялась. Я искренне говорю, я никто. Нет, я не... Что мне написать себе, скажи. Если это нанести. Ты можешь меня каждый день, я искренне говорю, ты можешь меня каждый день резать, ударить, получить кровь и пить ее, она чистая. Моя кровь чистая, я искренне говорю, я ради этого готов быть с тобой, я ради этого готов, я буду рад быть с тобой. Это правда. Я в знак доказательства могу себя порезать прямо сейчас, чтобы доказать тебе, что я говорю правду. Сейчас. Я искренне мечтаю восстановить прежние отношения. Или хотя бы немного, иногда быть с тобой, смотри. Я смазал спиртовой с этим перекисью водорода. Вот это на всякий случай, чтобы кровь была чиста моя. Для тебя, только для тебя. На кожу прям вот так подцепила.
внутрь вошло. Где кровь? Чё кровь-то не идет? Смотри, я не знаю, наверное, ты не веришь. Вот я нанес себе рану небольшую, здесь кровь идет. Вот кровь, видишь или нет? Вот. Я прям кожу поддел, там такой заогнутый. Это я вчера себе надрезал. Вот смотри, видишь, что же кожу можно оторвать, кусок кожи. Это в знак того, что я действительно искренне говорю, я не прикалываюсь над тобой. Пожалуйста. Я не прикалываюсь над тобой ни в коем случае. Я не смеюсь над тобой, посмотри. Посмотри, разве это смех? Посмотри. Разве я смеюсь над тобой? Я не знаю, видишь ты это или нет. Сейчас я посмотрю. Вот смотри. Это маленькая, конечно, кровь, но она... Это немножко... Передайте, пожалуйста, Ксении, моей девушке бывшей, которая разлюбила меня, я прошу прощения. Вот этим ножом я подцепил вот так. Раньше я так никогда не делал. Скиньте ей, потому что это удалят сразу. Вот смотри. Вот смотри. Вот видишь, вот она. Не, я, блин, слишком болезненно чувствую. Но когда, если ты будешь меня бить, я буду счастлив. Просто потому, что ты будешь со мной, потому что это не сравнится с той болью, которую я получаю без тебя. Мне нужно промыть ее на всякий случай. Пожалуйста. Эта грусть, она съедает медленно меня, словно я в аду. Я буду, если я чем-то тебе надоем, дай мне второй шанс, если я чем-то тебе надоем, я сразу же уйду и больше никогда ты меня не увидишь. Я тебе обещаю. Клянусь тебе Богом, ты больше никогда меня не увидишь, если ты, я хоть раз тебе чем-то надоем. Буду надоедать. Странно, почему-то из ноги. Рана вроде глубокая, но кровь не сочится. Не знаю почему. Вот это я вчера себе нанес. Это видео, короче, забанит YouTube и ВКонтакте сразу же. Это доказательство просто того, что это серьезно, я тебе говорю. Я прошу тебя резать меня. Смотри, вон торчит это... кожи кусок. Блин. Я не знаю, короче, надеюсь. Не знаю, в общем, что это. Я впервые такое делаю. Ну, не впервые, но вот такое вот. Такое прям, чтобы кожу поднимать впервые. Сейчас я нажму.